Всем привет, на канале Амир Старт. Сегодня мы открываем такие сюрпризы. Да, мы сегодня с Амирой открываем киндер-сюрпризы. У нее из киндеров это киндер-сюрприз животные, потом киндер-сюрприз с миньонами, потом киндер-джой у нее тоже с игрушкой, неизвестно еще какой, и чупа-чупс. Люхо и их друзья. Йоко и их друзья. Вот эти сегодня киндеры мы все откроем. Амира хочет начать с киндеров миньончиков, да? Да. Да. Давайте открывать. Открывай давай, Амира. Амира пытается открыть киндер. Посмотрим, насколько у нее получается открывать. Не получается, что ли, у тебя? Ну вот, давай, сейчас мама поможет. Давай, мама поможет Амире, давай. Ой, как у него Амир хорошо получается открывать. Пополам. Угу, давай. Ух ты. Ой, Какая серийная игрушка попадется. Ух ты. Это что у нас? ключик. Это ключик-миньончик. Это клейка. И наклейка даже у него есть. Ты, красотища-то какая. Надо Давай, что делаем дальше? туда клеить. Так, это у нас инструкция. Я оклею туда. Так, теперь мы сейчас изучим эту инструкцию. Подождите. Что нам надо. Подождите. Ух ты уже сделала? Амира уже сделала. Она уже приклеила наклеечку. И мы сейчас вот так вот вденем брелочек. Это для ключей, наверное, да? Да. Угу. У меня еще гунчик есть, Всё. ключик. У нас готов один миньончик от киндеров. Смотрите, какой миньончик, красавец. Приступаем к следующему киндеру. Угу. Следующий киндер будет у нас чупа-чупс. Хочешь открыть? Да. Ну давай чупа-чупс откроем. Давай, Амирочка, попробуй открывать. Смотри-ка, тут даже удобно его открывать, чем киндеров. Я хочу рвать. Порви. Давай. Не получается у Амиры. Ну вот, сейчас поможем. Ой, давай. Тоже находится. Тоже интересно сейчас там вы. У Амиры даже рот сюда присоединяется. Давай я тебе помогу. Помочь? Давай. Что там интересно? Ну-ка посмотрим. Ух ты! У меня уже есть такой. У тебя уже такой был? Да. Ну ладно. Это какой-то зверюшка. Давай инструкцию покажем. Смотри, Йоко и его друзья. Два у нас капсула. Такая желтенькая игрушка, красивая. Мне нравится. Амире очень нравится эта игрушка. О, он стоит. Да, она даже стоять умеет. Следующую какую открываем? Опять миньончик открываем? Миньончик. Давай. Тебе помочь открыть? Да. Давай помогу. Дальше ты сама, да? Давай. Что на этот раз интересно попадется у Амиры? Один миньончик уже есть у нас. Может, еще один миньончик попадется? Кажется, нет. Тут О, еще один какой. значит, нам попался миллиончик. Да, давай, открывай. Ух ты, хорошо у тебя получается. Что это? О, это кто такой? Это тоже миньончик. Это какой-то грузин, что ли? Великобританский солдат. Гвардеец какой-то. Давайте посмотрим инструкцию. Смотри, Амира.
Какой солдатик тебе попался, да? Как интересно. Амира знакомится с инструкцией. Вот такой у нас попалась. Вон он там, оказывается, есть. А там нет девчонок. Нет девчонок? Вот девчонка. А, Инструкция 2, 3. солдатик. Сейчас откроем Kinder Joy. У Амире получится, интересно, открыть Kinder Joy или помочь? Нет. Не получается? Сейчас мы Амире поможем. Мы открываем с Амирой Kinder Joy. А потом осталась одна. Еще одна остается, да, игрушка из серии Kinder сюрпризов. Ой. Вот. У мамы получилось открыть. Ой. Ничего страшного. Давайте попытаемся. Давай посмотрим, какая там игрушка сейчас попадется. Интересно все. Помочь тебе? Нет. Ты сама? Да, я смогла. Ой, какая сильная, оказывается, у нас. Что это? И что это такое, интересно? М. Амире самой даже стало интересно. Что это? Давай посмотрим инструкцию. Там еще есть веревка. И веревка даже к нему прилагается. Ой, какая длинная. Так, это что это у нас такое вообще? Кстати, у меня синяя попалась. Остался последний киндер, да? Да. Что же у нас попадется сейчас, да, Амира? Да. Давай, Амира открывает киндер сюрприз. Я умею уже? Ты уже научилась, да? Конечно, уже сколько киндеров открыла сегодня. Да. Так и научишься. Амира открывает киндер. Вот, что-то уже получается. Ой, упал. Ничего страшного. Давай я тебе помогу. Нет, я сама. О, все получилось. Интересно, интересно, что там сейчас выйдет. Амире сегодня повезло. У нее и брелочек-миньончик, и солдатик-миньончик, и игрушка подобная что-то на кендаму. И какой-то тоже вот тут мохнатенький такой пушистенький звереныш. Йоко. Юхо. Йохо. Вот, мама еще неправильно умеет говорить, оказывается. О, да надо можно попасть-то. Опять животное, что ли? Нет. Нет? А давай посмотрим, что это. О, это моя любимая. Это любимая игра. Это юла. И красная, и синяя. Это голубая. Да, это такая юла. Это любимая игрушка Амирина. Сейчас мы с Амирой... Это его классного. Угу. Юла. Что, оказывается, два? Наверное, сейчас Не посмотрим. три. Здесь очень много наклеечек.
собрать. Так, это его. Угу. Сначала будем синий. Хорошо. Это не туда, снизу. Нет, не грызи. Помоги маме. Вот так надо. Там надо их сейчас сломать. Сейчас мы их сделаем. Через секунду. Это мои игрушки. Ставьте лайки, не подписывайтесь на канал Амилстат. Пока-пока!